Всем привет! Вы на канале Факел Сердца и расклад на тему «Что стучит, гремит, ворвется в ваше пространство». Ни о чем, пожалуйста, не думайте, назовите ваше имя. Я благодарю вас за лайки, за комментарии, за теплые добрые пожелания, за вашу подписку. Огромное вам спасибо за вашу обратную связь. Пусть у вас все складывается замечательно. Пусть в вашем доме будет свет, уют, благосостояние и благополучие. Огромное спасибо вам за то, что вы есть. Видео актуально на момент и с момента просмотра. Желательно смотреть видео от начала и до конца, чтобы услышать вашу подсказку, ваш совет. Также вы можете посмотреть и предыдущие видео, а также видео, которые выложены по тематике в плейлистах. Ссылка есть и в описании, и в рубрике «Плейлисты». Но предварительно вам необходимо подумать о вашем вопросе, ситуации, проблеме, чтобы получить конкретный совет, подсказку или рекомендацию. Что стучит? Что гремит? Что ворвется? Стучит в ваш дом благосостояние. То благосостояние, которое вы хотели, желали, трудились ради этого. Причем труд, возможно, был у вас удаленный, то есть где дом у вас был как и ваше рабочее место. Или же эта работа была у вас, например, дополнительная, которую вы делали дома по вечерам, в свободное от, скажем так, первой основной работы время. Возможно, это ваше хобби, ваше увлечение. Все это вам даст доход. Также вы получите большую радость, которая будет полностью захватывать ваш дом, именно захватывать, потому что эта радость, она будет наполнением вас. Здесь еще также идет информация, что, возможно, вы отправитесь с домашними в путешествие, в поездку. Это может быть краткосрочная поездка, например, на 1-2 дня, выходные дни, для того, чтобы получить массу радости, удовольствия, повышения настроения, релакса. Но это все будет у вас по возможности и обеспечено в денежном плане. Также здесь идет информация, что если вы ищете жилище, дом, удобную площадь или же дачу, вот все, что связано с недвижимостью, то вы найдете тот вариант, который будет для вас удобен по материальной возможности, будет соответствовать вашим определенным критериям, например, чтобы были светлые, большие комнаты, причем это может быть неожиданное, вот именно удовлетворение ваших запросов. То есть если вы думали, что вы можете рассчитывать только на малые площади, то здесь будет именно площадь побольше, и причем вы сможете ее приобрести, потому что у вас для этого будут все возможности. А также дом, возможно, будет расположен вот среди определенных водоемов, речка, и зелень, будет окружен зеленью. Или рядом будут скверы, парки, где вы сможете наслаждаться на прогулках чистым воздухом. Стучит. Так, теперь у нас гремит. Здесь еще идет информация, что в вашу жизнь ворвутся двое мужчин. Один мужчина будет, скажем так, с любовью к вам стучать, а другой мужчина будет вот именно взаимодействовать с вами по деловым вопросам. Также это может быть один мужчина, но с которым вы начнете, например, знакомство по деловым вопросам, но затем это знакомство плавно может перейти в личные, теплые, любовные отношения.
но эти отношения, они идут к вам со стабильностью. И также здесь говорится о том, что в ваш дом, в ваш род могут прийти новые члены семьи. Гремит. Гремит здесь встреча, знакомство с человеком образованным, человек, который в силу своей профессии должен постоянно обучаться или повышать свою квалификацию. Человек, для которого важна семья, важны семейные ценности. А также здесь гремит в ваш дом определенное понимание или раскрытие ситуации, которая ранее была в прошлом. Вы через общество или через окружение, или через родственников можете узнать определенную тайну, но эта тайна может быть связана как раз-таки с вашими близкими родственниками. Также здесь идет речь о том, что вы узнаете, что кто-то из ваших близких родственников готов воссоединиться или нашел свою половинку, и таким образом для вас это будет большая радость и знакомство с данным человеком, ну и, соответственно, хлопоты по данному мероприятию. Несмотря на ваши страхи, в вашу жизнь ворвется большая радость. Дар. Вы получите подарок, сюрприз, вознаграждение, оплату за ваш проделанный труд, за ваш кропотливый, я хочу отметить, труд, где вы скрупулезно изучали, возможно, документы, данные, где вы больше, скажем так, надеялись на себя, чем на кого-то. С другой стороны, здесь больше вы делали работу по сравнению с другими. Другие просто ожидали ваших результатов и хотели ваши плоды перенять, скажем так, в свою сторону. Но, тем не менее, вы себя полностью выведите на обзор, то есть все будут понимать, что лавры, которые вы получите, вы этого достойны, потому что у вас есть квалификация, у вас есть знания, вы являетесь компетентным, конкурентоспособным сотрудником, работником, который полностью делает всю работу самостоятельно. И здесь еще идет информация, что у вас были определенные сомнения по вашим действиям. Но эти сомнения, они напрасны, потому что все перекрывается даром, подарком. Здесь еще идет информация, если вы переживали по поводу вашего здоровья, вашего внешнего вида, то у вас будет однозначно улучшение. Вы будете выглядеть лучше, чем выглядели всегда. Вот у вас прям проснется какая-то внутренняя сила процветания, и это улучшение, возможно, будет связано с тем, что в вашу жизнь ворвутся очень большие изменения, но эти изменения вы будете бояться. Эти изменения будут связаны с тем, что вы получите определенный комплимент, признание или знакомство с новым человеком даст вам внутренний толчок к перерождению, возрождению изнутри себя. Также здесь идет информация, что к вам в жизнь может ворваться человек из прошлого или человек, который перед вами в чем-то виноват. Или он не оправдал ваше доверие, не поднял определенную ответственность. Так вот, этот человек придет к вам с повинной, с букетом цветов, с подарками, с дарами. Причем это будут не просто подарки, а это будут на самом деле дары для вас. Человек будет готов в вас вкладываться, и человек озвучит вам свою ошибку,
признание будет именно от такого человека, который очень сжат или очень скуп по поводу эмоций, или же расчетлив по поводу денег, средств. Вот от такого человека вы можете не ожидать сюрприза. Вам совет. Будьте готовы к признанию, к тому, что вам будет сделано предложение о союзе, о браке, о партнерстве. Это также может быть получение долгожданного приглашения на работу или же приглашение в совместное житье-бытие. Но это будет официальный брак, это будет официальное трудоустройство, это будет официальное формирование документов на то, что вы будете рассчитывать на достаточно долгий период. А также у вас будет большой шанс на возобновление или на получение шансов для действий. И эти действия, то есть те действия, которые вы делали до этого, они вам дадут продвижение в вашей должности, то есть вам могут предложить повышение по карьерной лестнице, или же вам могут предложить новую должность с более расширенными обязанностями, а также вам могут предложить повышение зарплаты, вознаграждения, или вы найдете то место работы, где вас будут устраивать все условия труда. Также здесь идет информация, что если к вам вернется человек из прошлого, то он готов будет к тому, чтобы взять все шансы от вас, но это будет зависеть от вас, готовы ли дать шанс вы для этого человека. И с другой стороны, здесь идет подсказка о том, что человек сейчас понимает, насколько вы бесценны для него. И вам будет дано обещание. Но это обещание вы должны будете рассматривать со своей стороны, потому что здесь вы должны понимать, что вы на самом деле алмаз, который уникален, который должен светиться, сиять, и вы у себя одна. Поэтому самое главное, чтобы вы были счастливы. Вот такой у нас расклад. Пишите, пожалуйста, вашу обратную связь, и до скорых встреч.